Обзор на стиральную машину Кертинг. Машинку стиральную доставляли вчера. Сегодня приехал подключать. На такую машинку покупали в компании всестиральные.com. На эту модель идет гарантия 5 лет. Подключил, сейчас будем проверять. Ну, установлена она необычным способом. В прихожей, рядом с ванной, на удлиненных шлангах. Выглядит все это таким вот образом. Дом сталинский. Места особо тоже нет, хоть квартиры большие. Здесь у нас стандартная загрузка порошка. Есть ограничитель под жидкий порошок. Пленочки все лишние убираем. Машинка 8 килограмм загрузки. Бак довольно-таки объемный. Килограмм на 8 тянет. Ну, своеобразно сделана такая перфорация на баке. Необычно на самом деле. Люк здесь идет ремонтно пригодный. Магнитный замочек. Сам язычок у нас металлический, поэтому должно быть надежно. Также есть фильтр сливной для прочистки. Здесь сейчас тоже все. Есть кнопочка сетевая. Включаем сеть. Ждем, когда все это загрузилось. Дальше выбираем режим стирки. Здесь у нас есть такая красная штучка, которая выбирает программы. Здесь турбо, это быстрые программы. Здесь, соответственно, указаны все обычные программы. Программы довольно-таки понятные. Все как бы написано, все ясно. К примеру, там ставлю хлопок. У нас по умолчанию ставит 2.40, 800 оборотов. В принципе, машинку можно запускать. В случае необходимости здесь можно поменять температуру. Здесь можно изменить скорость отжима. Также включить турбостирку. Ну, обычно получается 2.20. При турбо уже будет 1:43. Также можно добавить полоскание одно. Есть предварительная стирка. Это уже, естественно, порошок насыпается в 2 ячейки для сильно загрязненного белья. Это у нас старт. Машинка классический такой белый цвет, люк темный, смотрится неплохо на самом деле. Недавно такие машины стали привозить. Это Кертинг, у нас бренд идет немецкий. Сборка, если не ошибаюсь, данной модели идет уже в Китае. По качеству пока сказать сложно, так как техник привозит недавно. Вроде нареканий пока нету. И класс электропотребления, обороты, загрузка. Ну так, довольно-таки все понятно, здесь все тоже указано, здесь все ясно. Плюс то, что, на мой взгляд, отсутствует сенсор. Все кнопочное управление, более надежное, более ремонтопригодное. По корпусу металл довольно жесткий. Зазоры в стыках, стыки все как в принципе идеальные, можно сказать. Машинка сейчас временно проверяется через удлинитель, так как идет ремонт еще в квартире. И до конца все не готово. Через паузу машинку можно остановить. Также можно выключить сеть после паузы, заново запустить ее. Дождемся отмены. Устанавливаем отжим. На отжим 12 минут. Стандартный ставит 1000. Сколько у нас стандартный по умолчанию? 1000 ставит. В принципе, оптимальный отжим 1400, мне кажется, не стоит ее каждый раз гонять. Более дольше послужит все-таки машинка. Ну и слив уже пойдет сюда вот через удлиненный шланг под мойку. Ну, шланг все аккуратно, в принципе, проложен по главной. Такую машинку можно поставить как на кухне, так и в ванную. В принципе, куда угодно. Внешне вид все вот так выглядит. Еще раз у нас производитель, программы, соответственно, дополнительные регулировки.
По сути, все, обзор на данную модель закончил.